Вот. Это не совсем пляж Лахоя-Ков. Это здесь вот место для отдыха. Там океан, набережная. Там пикник, мяч играют. Вон какие деревья здесь. Сейчас закат будет. Красота. Так что здесь песочка нет, здесь не пляж. Здесь не покупаешься в этом месте. Воды прохладненько. Вообще сегодня 20-21 градус где-то было. На солнышке может 23. Воды попрохладнее, не знаю, может 19-20 вот так градусов. Мы с Евой в кофточках, папа у нас морж, как всегда, в футболках. Ох ты, волна накатывает как. О, смотри, альбатрос, да? Пеликан? Пеликан. Красота, конечно, здесь. Каяк, да, Виталий? Ага. Кто это? Ой, Ева! Я не видела, я думала, это камни. А на каяках они поплывают вон туда, поближе к ним посмотрю. Смотрите, карпа, это морские котики, да? Да. Ты тоже не видишь? Вон они спят, лежат. Видишь, какие хорошенькие? Вон на краю камня. Вон голову поднял. Голову голову. Первый раз за 6 месяцев мы увидели здесь морских котиков. И вот там они на камне тоже. Вот справа от лодок. Вот эта пещера, и вот там котики прямо. Тут рядышком. Мама, тут босиком ходит. Ой, вообще так близко к людям. Нежится на камешке, потирает свою мордочку. Смешные. Ой, это они так, смотри, вылезли на мама дорогая. Они к нам пришли. Да мои-то хорошие. Мои-то лапки прямо к людям вышли сюда. Ой, это лапочки. Ой, и сюда сидит. Все уплыли обратно. Ой, этот такой хорошенький, беленький.
Get out. Stop just saying. Вот еще один лежит в песочке. He's very large. Вот, вот смотрите, вот, вот наши ноги. He's bored. И вот он. Слушай, я бы наступила, наверное, если бы не увидела. В песке почти не видно его. Мордочка только. Ой, какой хороший. Да ладно. Я не мешаю ему. No, he's sick. Ты тоже хочешь с ним? Вообще классно. Так слиться с природой здорово. Там сколько птиц вон наверху. Тут возле пещеры еще один лежит. Ой, упасть не встать вообще. Здорово. Пещера такая, ну она тут пещерка, я бы сказала. Маленькая. Маленькая пещерка. Сейчас со стороны ее покажу. Такая прикольная прическа с лялечкой папа. Кудряшки. Как у сына моей подруги, у Илюшки. Тоже он как Пушкин все время. Потом стал стесняться и стричься начал. Коротко-коротко. Ой. Солнце на закат пошло. Скоро закат.